Насколько то, что происходит сегодня в Донецкой области, можно назвать выборами? Ну, знаете как, если процесс не имеет процедуры, то оценивать его легитимность относительно каких-то законных процедур бессмысленно. То есть то, что сейчас происходит, можно назвать любым словом. Это имитация, профанация, но это точно не избирательный процесс. Поэтому. То есть там, где нет информации, там, где нет каких-то процедурных моментов, касающихся там, открытия работы избирательных участков, программ кандидатов политических партий, там, где... Ну, а как это можно назвать? Это какой-то полинг, что это опрос? Но, я, я думаю, что задача организаторов клики донецкой народной республики заключается в том чтобы показать массовость то есть это единственная задача которая э, дает возможность с их точки зрения продемонстрировать легитимность э, того что происходит и каким-то образом легитимизировать их власть э, которую они установили на там, определенной территории донецкой луганской области вот, а да. есть информация у вас сколько вообще избирательных участков они открыли ну, мы и смотрели зависит только... и как это калери ну, соотносится с тем, сколько на выборах обычно. Да, ну, э, то есть э, избирательных участков из того, что мы видели там и из интернета в десятки разы меньше. То есть как раз э, в любом случае э, то количество людей, которое придет, э, ну, и будет обмануто, оно создаст очереди на избирательных участках. Но это я так думаю уже и сегодня с утра ну, там было видно э, по тем, по той информации, которая приходит. То есть создаются какие-то скопления людей на небольшом количестве избирательных участков, и это показывается за, э, демонстрируется за волеизъявление всех граждан и жителей Донецкого.